Всем привет, с вами снова я, Стас. И сейчас я говорю тут тихо, потому что меня там родители завели. И сегодня будет короткий обзор на мою ручную кладь. Да. Тут, короче, будет лежать мой телефон, на который я сейчас снимаю, зарядка. И, короче, куча вкусняшек. Палпи. Ну, выпитый палпи. На полу выпитый. Книга. История Шерлока Холмса. Нет. Куча жвачек разных. Много там жвачек. Там у меня в версии XXL есть. Потом вот леденцы. Очки. Ну, в чехольчике таком. На самом деле туда входили не те очки, не эти, которые я сейчас вам показываю, другие. Так. Вот Ментос. Две штуки таких вот Ментоса. Вторую уж не буду доставать. Вот жвачка XXL. Орбит. Потом Сникерс. Жвачка. Вода. Да. Палпи есть, вода есть. И еще одна палпи, только уже не с тропиком и не выпитая, а с апельсином. Потом тут 3 сникерса. Именно в комплекте идут маленькие такие 3 сникерса. И еще и Ментос. Еще будут 2 бутерброда. А, вот еще. И вот тут расческа не мне, а родителям там, то причесаться заодно и мне. Как раз. Вообще там еще плавки будут лежать. Не только очки, но и плавки. Вот. Сейчас у меня руки, блин, конечно, жирные. Я бутерброды там делаю. Сейчас масло должно оттаять. И да, влог будет. Да. Будет. А может и нет. Знаете, как я напишу сниму, мне получается вот так. Там будет маленький, как бы отрывок, как мы в аэропорту. Я с бабушкой. Ой, с мамой. Путаю. С мамой в аэропорту. Сейчас. Капец, тяжело. Сейчас, короче, буду собираться. Отсниму вот этот влог. Выложу. Ну, как влог. Разборка моего портфеля. Вот. И сейчас, короче, наверное, буду заканчивать, потому что мой портфель вот такой найковский я разобрал. Он очень удобный, очень тяжелый. В него сложно уместить вещи. Да. Ну как, вещи легко уместить, там места много, но я туда кучу всего напихал, потому что он такой тяжелый. Вот. Короче, сейчас я буду короче, когда монтажить буду этот влог, вот, хотя монтажа никакого не будет, наверное. Вот влог «Мы в аэропорте», когда будет называться «Мы в аэропорте», чуть-чуть плагиатом. Как бы там будет маленький только отрывок, как я там в аэропорте, получается. Там duty-free показываю. Кстати, мы будем в международном аэропорте первый раз. Мы, как первый. Там его реконструировали, построили новый. Нам сложно будет все найти. А может даже duty-free не будет. Ну ладно, наверное, буду заканчивать. Всем спасибо за то, что смотрели видео. Поставьте лайк, прокомментируйте. Подпишитесь.
все, кажется. Ну ладно, всем пока. Сейчас я этот влог разбор ручной клади выложу. И начну как бы не начинать. То, что влог что начинать сейчас. Сейчас только 7, почти 8 доходит. Нам лететь в 3 часа ночи. И сейчас я сейчас сплю. Глаза, блин. Короче, я решил, я не буду снимать в самолете, я буду снимать в аэропорту. Сниму в аэропорту и, наверное, дойду до самолета. Ну, как, ну так получается будет. Но я там в аэропорту, я большую часть зарядки потеряю. Я буду там в аэропорту. И где-то примерно полчаса я сниму как влог в самолете. То есть получается и полчаса в аэропорту, полчаса я сниму этот влог. У меня планшет, телефон держался. Я снял 3 минуты видео, и у меня он держался только на 4%, короче, осталось, когда я снял только 2 часа. Да. И, короче, сейчас, наверное, буду заканчивать. Ну ладно, я уже там сказал концовку, можно, в принципе, уже нажать стоп видео, но я этого делать не буду. Так что, ну ладно, всем пока.